Здравствуйте, мои дорогие. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Люблю этот вид цыганского гадания. Я смотрю, вы тоже, кстати, да, много просмотров, поэтому, надеюсь, вы выбрали 3 варианта. Если нет, поставьте на паузу. Я приступаю. Давайте смотреть. Во-первых, что стучит? Стучит — это новости издалека. Новости о том, что... Нет, не издалека, а новости о том, что вскоре должно поменяться. То есть вам скажут: ты знаешь, что вскоре у нас будет вот-то. Или же я приеду к тебе вскоре. Либо же приезжай ко мне там через неделю. Либо же нас ждет повышение зарплаты. Да? То есть какие-то новости о том, что вскоре что-то должно случиться. То есть это стучит в вашу дверь, но пока еще не входит. Только стук вы слышите о том, что скоро что-то должно произойти. Да? Что стучит? Итак, смотрим. Я благодарю вас за то, что вы сегодня со мной. Огромное спасибо, что заходите, лайкаете, комментируете, подписаны, делитесь. Мне это очень-очень приятно. Меня это стимулирует на написание новых и новых видео для вас. Для того, чтобы вы заходили скоротать вечерок, либо же день, либо же какую-то свободную минутку именно со мной. Мне приятно, что вы выбираете именно меня. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает. Для начала то, что у нас на дне колоды. Ух ты! Смотрите, карта бедности. Вы выходите из бедности. Причем не то, что выходите, вы сбегаете из бедности. Пятерка пентаклей говорит о том, что у вас в последнее время было состояние либо безденежья, либо же карта говорит о том, что да, я чувствую себя бедной, несчастной, никому не нужной, брошенной, покинутой, холодной, голодной. Как метафорически, так и действительно. Потому что здесь как будто, да, вот собака лает, дверь закрыта на замок, 5 пентаклей, денег нет. Ну, беда, просто в жизни все не так. И здесь карта отшельника говорит: может быть, вы длительное время были в этом состоянии, может быть, вы были в поиске себя, да, были, допустим, в каком-то бедствующем положении, еще и в поиске себя. Почему я пришла к этому положению, да, либо же, ну, то есть отшельник может говорить, это, кстати, может быть из-за больничного, из-за отпуска, из-за какое-то желание, либо необходимости было уйти от всех, абстрагироваться, да, вот теперь вы решили сбежать. Вот теперь вы решили сбежать, потому что, как бы, наверное, эта ситуация для вас уже все закончилась, трансформировалась, вы выходите, вы сбегаете, либо же вы попали в эту ситуацию, там еще другую трактовку, потому что от вас кто-то сбежал, либо вас обманули. Ну, что приходит сейчас? Шестерка пентаклей. К вам придет человек, вам помогающий. Вот особенно, если это карта бедности, нужды, холода и голода, то здесь вас накормят. К вам идет некий помощник. Вселенная вам посылает человека, который вам поможет. Естественно, вы должны тоже что-то делать. Не бывает такого, что прям нас пытаются с ложечки накормить, а мы плюемся, да, то есть мы должны тоже как-то попу поднять с дивана, но в любом случае некий помощник придет. Кстати, придет он с новыми знаниями. Видите, как верховная жрица — это скорее женщина ведущая, женщина, владеющая знаниями, недоступные большинству, часто это ведьма тоже бывает, но тут скорее о том, что человек придет вам помочь знаниями, скорее откроет некую книгу и расскажет, что вам делать и как вам дальше быть. Особенно если вы действительно по отшельнику искали какую-то истину, заблудились где-то, да, пытались от чего-то сбежать. Кстати, это может быть королева кубков, женщина водного знака, либо же вот такие темные волосы. Она вас будет чему-то учить. И вы прям почувствуете, что вы полный дурак, полный зеро, полный ноль, и она вас будет наполнять знаниями. Вы прям будете чувствовать, что эта женщина вас из дурака наполняет знаниями, да, из нулевого аркана вы переходите в верховную жрицу. Здесь об этом, кстати, будете очень-очень довольны, потому что рыцарь кубков говорит о том, что эмоции будут просто через край, что вы нашли наконец-то учителя, что вы наконец-то нашли человека, который вас поведет по жизни, ну, либо как минимум покажет, поможет, куда идти. Но мы все же смотрим, что стучит. Это о том, что вскоре что-то должно поменяться. Дам несколько трактовок, потому что шестерка кубков может говорить о престарелых родственниках, бабушке, дедушке или родителей уже, да, в возрасте, либо же о детях. И здесь паш пентаклей может говорить о учениках, либо же о неком ценном даре, о неком ценном качестве, либо же информации. В любом случае от детей, от родителей, либо из прошлого прилетит деньги,
качество, как, некая ценная информация, нечто ценное в виде финансов, либо информации, либо же какие-то ваши дети перемены с обучением. Да? То есть здесь могут быть какие-то перемены в обучениях ваших детей, допустим. Здесь могут быть и внезапные перемены у ваших родителей. Внезапно кто-то из прошлого к вам прилетит, и паш Пентакли это может быть как ваш, допустим, кстати, ученик может, да, если у вас дети там где-то учатся, допустим, в другом городе, либо же это ваш, допустим, сокурсник, одноклассник какой-то, не знаю, где-то вы вместе учились, тоже могу дать такую трактовку. Но также паш Пентакли это все же какая-то ценность. Могут быть и деньги, да. Из прошлого прилетят деньги. Ну вот пришло время получить какие-то долги, пришло время получить какие-то финансы. Из прошлого вам должны вернуться. Тоже могу дать и такую трактовку, поэтому здесь вскоре узнаете, кто что. У кого есть дети, о том, что какие-то перемены в обучении у детей, у кого есть престарелые родители, допустим, да, потому что там бабушка с дедушкой, или о бабушке с дедушкой узнаете какие-то сообщения, опять же, о финансах, о чем-то таком. Прошу прощения, пришлось ответить. Так, мы посмотрели, что стучит, что гремит. Это новости издалека. Кто-то издалека вам напишет, кто-то объявится. Но это явно издалека. Может быть, конечно, из давнего прошлого, но все же. Кто издалека, да, прогремит. Человек, с которым вы поссорились. Человек, с которым вы поссорились, смотрите, здесь может быть королева жезлов, это женщина огненного знака, Овен, Лев, Стрелец. Человек, с которым вы поссорились и все никак не могли решить, оставаться с ней в отношениях или нет, до конца разбираться или нет. Потому что вот эта пятерка пентаклей говорит о том, что да, уже были разочарования в этих отношениях, и вы вот никак не могли решить, оставаться или нет. Потому что между вами был конфликт, это женщина, королева жезлов. Либо вы были любовницей с этим отношением, в этих отношениях, да, допустим, это ваш бывший любовник, но там вы были любовницей, и вас эта роль не устраивала, вас эта участь, или же выданная и принятая, кстати, да, вы же приняли эту роль, вас она не устроила. Поэтому здесь явно объявится человек, который где-то вдалеке от вас находится, либо давно не объявлялся, с которым вы поссорились, и вам решать, что с ним дальше делать. На пороге стоит. Давайте посмотрим, какие события на вашем пороге. Или люди. Король мечей, потянулась еще одна карта. Так, король мечей — это либо бывший, либо мужчина воздушного знака. И здесь, вы знаете, юстиция, справедливости, карта любовники. Здесь на пороге стоит некий мужчина воздушного знака, бывший, военный, в форме, в униформе, может быть, работающий с колющими, режущими, с металлом, с ножом, скальпелем. Он придет к вам вызывать к справедливости и говорить о том, что он вас выбрал. То есть давай завяжем руки, давай все же будем вместе взаимодействовать. Карта любовники, конечно же, говорит о том, что да, это про любовь, но это может быть, здесь нет третьих факторов, здесь нет третьих лиц. Здесь скорее карты говорят о том, что это давай свяжем руки, давай заключим какой-то договор, перемирие, давай вместе работать, давай вместе что-то делать. То есть да, здесь любовники, я тебя выбираю, и давай свяжем руки. Юстиция и справедливость может говорить о том, что он либо долго взвешивался за и против, либо юстиция и справедливость может говорить о том, что он вам сделает предложение подписания юридических официальных документов. Но этот мужчина, который был в повешенном, мужчина, который не мог с вами связаться, мужчина, который на какое-то время ушел от вас, потому что повешенный часто говорит о том, что он завис за либо где-то, либо же был буквально в подвешенном состоянии, либо же тут видите, как здесь мало того, что этот повешенный находится в саркофаге, он еще руническим ставом обрисован, да, скажем так. То есть здесь были какие-то обстоятельства, ремни застегнутые, саркофаг. Много было каких-то факторов, которые не давали ему связаться с вами. Может быть, он сам себя в этот саркофаг, господи, забыла слово, но вы поняли, да, поместил. Может быть, вы его, кстати, заблокировали тоже, почему нет? Вы его заблокировали во всех, но он, тем не менее, придет к вам, найдет лазейку и придет к вам.
То есть здесь повешенный. Человек, который завис, подвис, был в подвешенном состоянии, не мог принять решение, сказал, я подумаю. Вот он придет и скажет, я взвесился за и против, да, я выбираю тебя. Давай работать вместе, давай строить отношения вместе, давай что-то сотрудничать. Не знаю, что может быть. По любовникам это может быть все что угодно. Давай свяжем руки. Мужчина подумал, мужчина взвесился за и против, он будет предлагать вам любовники. Выбираю тебя. Но это может быть связано как с юридическими документами, так и с чем-то официальным. Да? На пороге стоит. Давайте посмотрим. Дверь открывает. Какая дверь для вас откроется вскоре? Дверь. Вы знаете, очень похоже на то, что вы какое-то время, может быть длительное, может быть не очень, варились в неком котле. И часто вот именно в этой колоде я называю это внутренний котел. Когда я не могу, вот я сижу в этом котле, я сама в нем варюсь. Видите, какое у нее выражение лица? То есть она сама себя, она сидит. Ей нужно встать и выйти из этого котла. Она же сидит там и варится. Поэтому сейчас вот страшный суд — это карта перерождения. Если вы были в гиене огненной, горели, то сейчас, скажем так, пришло время. Пришло время трансформироваться, пришло время освободиться. И вам в этом поможет человек. Особенно, смотрите, здесь может быть какой-то мужчина. Часто шестерка мечей говорит о том, что это отправление к спокойным берегам, к спокойным водам. Выход из кризиса. Вот он, ваш внутренний кризис. Вот вы сидели в гиене огненной, горели, сами себя пожирали. Может быть, какое-то время были в какой-то ситуации, которая вам не давала возможности. Но это может быть самоедство, это может быть стресс, это может быть какие-то проблемы, да, то есть, но тут, скорее всего, что вы сами. Вас никто туда не посадил, вы сами туда сели, вы сами могли выйти, но не хотели. Вот здесь вот выход из стресса. Да, может быть, что вы найдете некого перевозчика, да, который вас вывезет из этого стресса. Часто это говорит о том, что отправление к спокойным берегам, к спокойным водам, и тут двое в лодке, какой-то мужчина. Может быть, вот этот мужчина вас вытянет оттуда. Может быть, это будет как раз ваш триггер на то, чтобы выйти из вот этой вот гиены огненной и пойти туда, куда вы мечтали. Вот в том-то и дело, как будто этот мужчина или же те обстоятельства, которые сейчас произойдут, они вытягивают вас из этого ада, который вы сами себе причем устроили, да, ведет к спокойным берегам, о которых вы мечтали, те, которые вы визуализировали. Семерка кубков, да, это то, что я хотела, то, что я представляла, то, что я визуализировала. Это моя давняя, древняя мечта, либо же это моя самая важная, да, визуализация, представление о моей жизни в целом. Я вас с этим поздравляю. И давайте посмотрим, кто или что на ваш порог ступает. А вот оно, карта счастья. Ну, наконец-то, да, из гиены в огненной, да, в счастье. И мечта. Я могу, я храбрец, я молодец. Ну, вы явно сейчас пережили какую-то трансформацию, которая приведет вас к тому, что вы добьетесь желаемого, вы победите себя, да, вот если вы это были, вы победите себя, вы добьетесь каких-то успехов, потому что храбрец, молодец, это я победил всех конкурентов, я на высоте, я действительно достоин похвалы. Карта звезда. Я добилась желаемого. Карта звезда — это часто о том, что это про мои мечты, да, о чем говорила семерка кубков, и десятка кубков. Это карта счастья. Кульминации счастья, буквально. Поэтому для единичек я за вас очень-очень рада. Вы заканчиваете некий этап, говорится, в гиене огненной, да, в этом котле, который вы сами себе устроили. Вы идете к своей мечте. Вы добьетесь желаемого. Вы почувствуете себя наполненной энергией, вы почувствуете, что ваша жизнь засияла новыми красками, что ваша мечта, вот она, на пороге, что вы храбрец, что вы молодец, что вы победили некий сложный период и добились исполнения своей заветной мечты. Давайте посмотрим совет для вас. Трансформация. Я же говорю, у вас трансформация. Радикальные изменения, которые с вами сейчас происходят, принесут великие благословения. Единички, я так за вас рада. Я реально прямо не поверите, до мурашек о том, как вы закончили свою трансформацию и как вы теперь идете к счастью. И радикальные изменения, которые с вами сейчас происходят, принесут вам великие благословения. Да будет так.
Итак, двоечки, я вас приветствую. Очень рада, что сегодня заглянули. Спасибо, что лайкаете, смотрите, комментируете, заглядываете ко мне на огонек, проводите эти 10-15 минут со мной, выбираете именно мое видео, мой канал. Мне это очень-очень приятно. Когда делитесь, когда пересылаете мои видео кому-то тоже, то есть вы настолько воодушевляетесь, настолько вам нравится мое видео, что вы хотите с кем-то поделиться моим творчеством. Мне это тоже очень-очень приятно. А мы сегодня смотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. События ближайшего будущего. Давайте посмотрим, что вам ждать. Так, что у нас на дне колоды? Четверка пентаклей. Ого, из четверки... О, я вас поздравляю, вы из четверки пентаклей идете в десятку пентаклей. Ну, скажем так, четверка пентаклей — это карта, знаете, как бы вам сказать, минимального прожиточного минимума лично для вас, не вашей страны, не вашего государства, да? А чисто ваш. Мне нужно столько-то заплатить за квартиру, столько-то на питание, столько-то заправить машину, столько заплатить за гараж, столько заплатить детям, т-т-т-т-т-т-т. Это ваш некий прожиточный минимум. Но у вас открываются горизонты, вы идете сразу в десятку пентаклей. Это как будто, знаете, из четверки пентаклей сразу в 2,5 раза увеличиваются доходы. Но открываются какие-то горизонты. Вам прям открывают горизонт. Кто? Это ваша мечта. Смотрите, по десятке жезлов это ваша мечта. Причем вы считали, что это карта тяжелой мечты. Да? Мне тяжело осуществить эту мечту. Да? Я мечтаю, допустим, да, о доме там где-то, потому что десятка пентаклей может говорить о доме. Но это тяжелая мечта. Да нет, не тяжелая. Вот она, императрица, вас ждет рост и развитие. У вас появится шанс на то, что... Ага, при помощи императора, кстати, может какой-то мужчина, либо, кстати, государство в целом, властимущий человек вам может дать эту возможность. Какой-то грант, какую-то помощь, какое-то пособие, что-то, да, такое, что вам даст возможность воплотить свою мечту и вырасти в финансах в 2,5 раза. Ну, либо же из четверки пентаклей, это только мы прожиточный минимум, на десятку пентаклей. Это большие финансы. Итак, мы смотрим, что стучит. Это новость о том, что скоро что-то поменяется в вашей жизни. То есть вам скажут, вскоре тебя ждет отпуск, либо вскоре тебя ждет повышение зарплаты, либо вскоре мы поедем туда-то, да? Что-то, чего вы ждете. Ага, вы узнаете, что то, чего вы ждете, это пустая трата времени. Буквально, карта пустая. То есть карта времени говорит о том, что вы хотели, что вы ждали, длительное время, на что-то тратили время, окажется пустым. То есть пойдет не так, как вы планировали. Пойдет иначе. Я не говорю, что оно отменится. Оно пойдет иначе. То есть то, как вы планировали, либо то, что вы ждали, будет отменено. Будет изменено, будет не так, как вы планировали. Это что-то типа башня — это крушение надежд, это болезненный этап. Да? А здесь вот эти две карты говорят о том, что то, что вы ждали, то, что вы хотели, будет пустым. Будет не таким, результат будет иначе, но не болезненный. Вот по башне был бы болезненный. Крушение надежд, боже, как это неожиданно, голову снесло. А здесь нет. Здесь скорее о том, что это, может, вы сами поймете, я зря жду. Это уже пустое, и это будет осознанием не болезненным, а осознанием тем, что, ну да, все. Вот как бы, да, какой-то рубеж пришел, я зря жду, дальше не стоит ждать. Все, дальше отпускать. Допустим, вам пообещали какую-то должность и сказали, ну подожди, там месяцок-два, и мы тебя заберем. И вы понимаете, что месяцок-два уже прошло, и 3 прошло, а вы все ждете, вы все в надежде, новую работу не ищете, потому что это вас не устраивает. Вы скажете, а нет, все, я тут больше не жду. И для вас это не будет чем-то болезненным. Вот что самое главное. Что гремит? Это новости издалека. Кто-то объявится, проявится, позвонит, напишет, узнаете что-то, что происходит от вас вдалеке. Здесь вы узнаете о некой женщине, королеве Пентаклей. Кстати, может быть такое, королева Пентаклей — это женщина земного знака, либо ваша мама. Для мужчин жена может быть. О том, что она делает какой-то выбор. Пятерка Пентаклей здесь, скорее всего, позвонит, напишет некая женщина, да, королева Пентаклей, и она скажет, что она думает, что она переживает, она поделится с вами своими новостями, она поделится с вами тем, что она сейчас на выборе. Может быть, это королева Пентаклей, допустим, ваша дочка, которая живет от вас вдалеке, да, уже взрослая дочь, которая скажет, мам, я тут вот думаю, вы хотите мне за него замуж или нет? Потому что карта любовники двое стоит, мужчина и женщина. И мужчина смотрит на ключ к женщине.
к сердцу, да, поэтому здесь, может быть, какой-то женщине сделали предложение, она позвонит вам и скажет: слушай, ну вот как бы не знаю, что делать, да, он мне предлагает вот любовники, причем здесь не про любовники, а здесь о том, что этот мужчина пытается подобрать ко мне ключик. Если вы королева Пентаклей, то здесь может быть такое, что кто-то издалека вам сделает предложение, вы будете думать, то тогда это ваша, да, сигнификация, вы королева Пентаклей. Еще может быть такое, если у вас есть мужчина вдалеке, то здесь, может быть, этот мужчина скажет, что он выбирает вас как женщину постоянно. Он готов вам дать статус королевы Пентаклей, жены, статус женщины стабильной, надежной, серьезной, ну, либо же буквально жениться на вас, да, потому что он пытается подобрать ключик к вашему сердцу. Вы задумаете, что мне с этим делать. Но это у тех, у кого мужчина действительно находится на расстоянии. На пороге стоит. Давайте посмотрим, кто или что стоит на вашем пороге. Так, на вашем пороге какое-то сообщение, которое будет для вас приятным. Сообщение о том, что либо от ваших детей, карта ребенка выпала дуракам, да, допустим, приятное сообщение о ребенке, который, допустим, выздоровел, потому что умеренность говорит, успокоился, выздоровел, наконец-то у него все устаканилось у ребенка, наконец-то там, или у нее, да, наконец-то у нее умиротворение произошло, она больше не нервничает, не переживает, потому что Паш кубков приятное сообщение, карта дурака, ребенок и умиротворение, да, умеренность, все, теперь все перетекает с пустого в порожнего, все уже хорошо, все наладилось, все окей, все классно. Еще что может быть, это может, у кого нет детей, либо дети не взрослые, да, здесь может быть приятное сообщение о том, что вас ждет какое-то путешествие, дурак, тут видите, с чемоданом под мышкой, в умеренность, а это значит путешествие куда-то отдохнуть, успокоиться, на какой-то ретрит, может быть, на какую-то встречу, там, допустим, по йоге, либо же какие-то женские встречи, которые вам принесут умиротворение. Это может быть и ваше путешествие самостоятельно или с кем-то о том, что принесет вам умиротворение и спокойствие, потому что тут умеренность об этом. Если же никаких сообщений по поводу путешествия у вас быть как таковых априори не может, то здесь может быть о том, что будет приятное сообщение о том, что вы что-то начинаете заново, новое, и это вам принесет в душу небывалый покой, умеренность, наконец. Я теперь спокойна. То есть, может быть, да, объявится кто-то из прошлого, либо от которого вы ждали, и скажет, давай попробуем заново. И вам станет так спокойно и хорошо на душе, и так радостно, да, что наконец-то я успокоилась, наконец-то он объявился, допустим. Здесь может быть и об этом. Давайте посмотрим, дверь открывает. Какая дверь для вас откроется в ближайшем будущем? Дверь в финансы. В финансовой сфере выйдете из дремучего леса и примете какое-то решение. Туз мечей. Это может быть, кстати, туз мечей как идея. Вы воплотите какую-то мечту, какую-то идею, которая выведет вас в финансовой сфере из дремучего леса. Буквально рыцарь Пентаклей – это деньги в пути, это финансы. Дальше идет карта выхода из дремучего леса и туз мечей, карта идеи. Еще могу дать такую трактовку. У кого есть мужчина моложе земного знака, здесь он выйдет из дремучего леса, и вы проясните ситуацию с ним. Потому что все же это тоже, да, фигура. Моложе, правда, на 3-5, максимум 7 лет. Выход из дремучего леса и туз мечей. Прояснение ситуации. Что между нами дальше? То есть, может быть, у вас есть там, допустим, знакомый мужчина, в которого вы влюблены, либо строите отношения, вы не понимаете, что с ним. Либо он пропал недавно. То есть, он выйдет из дремучего леса, объявится и объяснит, что случилось или почему. Либо же вы действительно в 3 соснах заблудились с неким мужчиной и не знали, будут дальше отношения, не будут. Кстати, это может быть любые отношения, как партнерские любовного характера, так и рабочие, допустим, да. По поводу финансов тоже был вопрос непонятный, либо же по поводу сотрудничества денежного тоже был вопрос непонятный. Выход из дремучего леса, прояснение ситуации. Так, дверь открывает, на порог ступает. Давайте посмотрим, кто или что ступит на ваш порог буквально. Ой, финансовая обеспеченность. Я же говорю, деньги в пути. Вы пережили некую трансформацию и получаете, смотрите, двойку кубков, взаимную любовь, либо же деньги, которые к вам придут через трансформацию, через то, что вы любите. Двойка кубков – это карта любви, любви к партнеру, любви к жизни, любви к своему делу. Да? Если это партнерские отношения, связанные с работой, с деньгами, то это
любимая работа, буквально. Но я так думаю, что девятка пентаклей говорит о том, что для кого-то могу дать еще такую трактовку. Ваше одиночество, обеспеченность и самодостаточность заканчивается, вы ее пережили как трансформацию, ваша жизнь переходит в любовь. Это для одиноких. Еще могу дать, что в связи с тем, что вы пережили некую трансформацию, карта смерти, да, ваша обеспеченность и самодостаточность, райский сад приносит вам полюбовно какую-то работу, в которую вы будете вкладывать душу и принесет вам достаток. Девятка пентаклей все же карта райского сада, где у вас все необходимое есть. И придет это через любовь, через то, что вы будете вкладывать душу, через то, что вы будете делиться чувствами, через то, что вы будете, видите, тут как сообщающие сосуды, скажем так, да, наполнять друг друга энергией. Здесь об этом. Ну что ж, давайте посмотрим совет богинь для вас. Что вас ждет? Кто на пороге? Или какой совет вам скорее, да, задумалась. Какой совет вам хотят дать высшие силы? Может быть, на сегодня, может быть, ага, выпала гранит, ага, 2 выпало. Сострадание. Не думайте о себе и других плохо. Сфокусируйтесь на любви и свете, которые есть внутри каждого человека. И границы. Любите себя достаточно сильно, чтобы отказать другим в притязаниях на ваше время и энергию. Здесь, если кто-то будет посягать на ваши границы, вам нужно их отстаивать, но в то же время не думать о других плохо, а сфокусироваться на любви и свете, которые есть внутри каждого человека. Да, будет так. А я приглашаю вас посмотреть, что там у троечек. Троечки, любимые, дорогие, родные, благодарю, что вы сегодня решили скоротать этот вечерок, денек. Эти 15-20 минут со мной. Мне очень приятно, что вы выбрали именно мое видео, что вы лайкаете, что вы комментируете. Этим вы помогаете продвижению моего канала, моего творчества. И тем, что делитесь, значит, вы хотите с кем-то поделиться, то, что я сделала, вам срезонировало, понравилось, и вам хочется, да, поделиться. Я вам за это бесконечно благодарна. Сегодня мы смотрим старинное цыганское гадание. Что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, на порог вступает. Итак, троечки, что у вас на дне колоды? Ух ты, король жезлов у вас на дне колоды, умеренность. Ну, здесь, скажем так, вы ждали какого-то мужчины и в то же время боялись, что он позвонит. Причем очень-очень давно ждали. Кстати, может быть такое, что вы с ним поругались, и он не хотел вас слышать. Но он уже успокоился. Придет он к вам из прошлого с некой помощью. Будьте осторожны с ним, будет осторожничать и он с вами. Но и вам совет, будьте осторожны с ним. Но вы, возможно, и не очень-то захотите от него помощи, а он придет к вам с помощью. Кстати, стоит принять. Мужчина искренне будет пытаться вам помочь, поэтому научитесь принимать помощь. А мы посмотрим, что стучит. Стучит — это новости о том, что скоро в вашей жизни ждут перемены. Пока еще нет, но нужно их подождать. Итак, троечки. Какие перемены у вас вскоре случатся? Ух ты, то, о чем вы мечтали, что ли? Угу. Вы знаете, вы что-то напишите, распишите. Вот у меня идет такая информация, как будто карта мечт. Как будто, написав свои мечты, вы поймете, где вы были в дьяволе. Это вот не зря я советую всем прописывать свои мысли, желания, дневники желаний, просто дневник, да, дневник благодарности. Вы, когда будете прописывать свою мечту, визуализацию, то, о чем вы давно-давно... Где-то там в голове просто есть какие-то мысли, вот, и вы, когда начнете это прописывать, вы поймете, что вы были в дьяволе. Причем, что интересно, в этом дьяволе, да, он находится в клетке, но замок открыт, видно вам, да? Замок открыт. Вы поймете, как вы сами себя поместили, ну, может, не вы сами себя, может быть, вас поместили, но вы поймете, что вы найдете выход из этой клетки, из этого дьявола. То есть, прописав какую-то свою мечту, вот буквально, не поленитесь, сядьте, пропишите какую-то свою мечту, и вы поймете, как выйти из этой клетки, в которую вы сами себя, либо вас кто-то поместил, да? Поэтому здесь скорее 7 кубков, она говорит о том, что нужно визуализировать, нужно представлять, но это обязательно нужно записать, и тогда вы найдете решение, как выйти из зависимости с дьявола, то есть вы поймете, как этот замочек открыть. Точнее, он уже открытый, вы просто этого не замечали. Вот почему я всегда рекомендую все же прописывать, потому что все ответы есть у нас внутри.
Просто нужно их уметь правильно задавать. Итак, это что стучит? Что гремит? Новости издалека. Кто что вам напишет издалека? Или объявится издалека? Верховная жрица. Верховная жрица – это тайна откроется. Откроется какая-то тайна о том, что что-то уже умерло. Вы о чем-то сожалели, вы о чем-то переживали. Пятерка кубков. Я переживаю, я сожалею, я плачу над утратой, у меня все плохо. Вот видите, с котиком в обнимку. Вы о ком-то, о чем-то сожалеете. И Верховная Жрица, это тайна откроется, да, откроется тайна. И тут тройка мечей говорит о разочаровании, о том, что этот кашалот, или кто там этот кит, не знаю, кто это, он уже умер. Его уже нужно оплакивать. Поэтому вы о ком-то сожалеете, откроется тайна о том, что сожалеть не стоит, здесь уже все умерло, все. Здесь не о чем сожалеть. Здесь уже нужно хоронить. Да, можно поплакать. Да, вы тут плачете, можно окончательно поплакать, но уже понимать, что ну все, все уже, умерло, да. Эта лошадь сдохла, пора с нее слазить. Поэтому какая-то тайна откроется, вы поймете, что над неким, даже не знаю, как сказать, над неким прошлым нечего уже рыдать, все, там уже все умерло, там уже нечего ждать. На пороге стоит. Кто или что стоит на вашем пороге? Странно, что на пороге идет прояснение ситуации по поводу работы, либо продаж. Потому что здесь такое ощущение, как будто вот она отдает деньги, а ей отдают товары. Торговля, либо работа. Просто восьмерка пентаклей – это карта работы, но мы часто продаем свою жизнь, либо свои умения, либо свои товары, да, продаем. Это может быть и работа, как торговля. Поэтому проснится ситуация, что здесь уже все конец. И карта Солнца говорит о том, что все станет ясно и понятно. Это о том, что здесь больше, не знаю, здесь, как бы вам сказать, допустим, что торговля уже закончилась, что магазины уже закрыли, что на работе здесь уже ничего не будет, здесь уже конец. Да, допустим, я понимаю, что это не самая хорошая новость, допустим, но, может быть, вы ждали как раз новость, да, и вот она опять же повторение, да, что на работе проснится ситуация, что конец. Вы ждали какой-то работы, вы сожалели о какой-то работе, не хотели работать и ждали, что вас позовут на другую работу. Здесь окажется, что нет, вас не позовут, там вам не светит. Болезненно, да, не спорю, да, когда рушатся надежды какие-то, болезненно, но, тем не менее, пора вставать и идти что-то искать дальше. Может быть, вы больше времени просидели в ожидании и тратили больше времени на то, чтобы ждать то, чего вам как бы не дано будет по воле обстоятельств. Поэтому здесь либо работа, либо какая-то торговля, проснится ситуация, что завершена. Но нет уже, там все закончено, там уже смерть, там уже конец, там уже ничего не будет. Может быть, допустим, я не знаю, вы участвуете в каких-то торгах, в ярмарке, в тендерах каких-то, и узнаете, что без вас все закончилось. Вы что-то как-то это пропустили. Либо же, да, опоздали, куда-то хотели попасть, и тут приходит информация, а уже закончились торги. Да, уже все. Потому что здесь вот как будто проснится ситуация, что уже конец. Не знаю, что для вас это значит, но вот как-то так. Что стучит, что гремит, на пороге стоит. Дверь открывает. Давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется. То здесь вы явно что-то заканчиваете, хороните, да, оплакиваете. А теперь какая дверь для вас откроется? Три старших аркана. Четыре старших аркана. А для вас дверь открывается, как будто бы вы идете то ли в обучение какое-то. Трансформация, перерождение, подписание юридических документов, переворот ситуации с ног на голову. Но у меня такое ощущение, как будто все же с каким-то обучением, с какими-то знаниями. И Верховная Жрица там тоже могла говорить о том, что какие-то знания вам откроются. И Иерофант тут что-то пишет, да, в библиотеке находясь. То есть он прям книгу пишет.
И паш мечей может говорить о ученичестве, о ученике. Поэтому здесь как будто бы для вас новая возможность подписания юридических договоров, документов на получение каких-то новых знаний. Но это может быть через интернет-обучение, какие-то вебинары, семинары, где, допустим, вы получите диплом или там сертификат какой-то. То есть это что-то, чему вы учитесь онлайн, да? То есть дверь откроет. Выйти из подвешенного, выйти из ситуации, где вы попали в сети и не могли двигаться, где вы залипли где-то, где вы попались куда-то, да? То есть обучение чему-то, что вас из этого состояния выведет. Это будет так. На порог ступает. Давайте посмотрим, кто или что уступает на ваш порог. О, здесь отправление к спокойным берегам, к спокойным водам. Очень похоже на то, что, смотрите, шестерка мечей часто говорит о том, что из неспокойного периода, из неспокойной ситуации, из неспокойной жизни вы переезжаете в более спокойное, да? Это отправление к спокойным берегам, к спокойным водам. Из стресса в спокойствие, из, не знаю, неблагополучной, неблагоприятной там места жительства, допустим, да, там из района, из города, вы переезжаете в более спокойное. Просто ваша жизнь налаживается в более спокойное русло. И это связано с тем, что это будет туз кубков, связано с новой любовью, либо же с эмоциями, либо же, да, с налаживанием отношений с существующим любимым человеком. Там, где вам казалось, что вы ничего делать не можете. Там, где у вас были какие-то обстоятельства, которые вам не давали. Нет, туз кубков, вот он приходит. Да? То есть вам нужно вырваться из этих сковывающих обстоятельств, и вас ждет туз кубков. Новое увлечение, новая любовь, улучшение отношений с существующим партнером. Да? То есть что-то такое, что вас наполнит энергией. То есть на порог вступает наполненность жизнью, выход из стрессовой, либо же нестабильной, либо же какой-то сложной ситуации, там, где вы были околоты мечами, какими-то обстоятельствами, были завязаны руки, были завязаны глаза, не видели, как это нужно сделать. Вас тут судьба буквально вытягивает из этого состояния, вывозит, скажем так, да, в туз кубков, в радости, в счастье, в любовь, в понимание, в примирение. Что может быть еще по тузу кубков? Да? Ну, как новая любовь, так и налаживание существующих отношений тут в том числе. Ну и совет для наших троечек. Тише едешь, дальше будешь. Не нужно торопиться и форсировать события. Все происходит в положенное время. Доверьтесь течению жизни, и да будет вам счастье. Да будет так. Я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия, также взаимной любви. До новых видео. Пока-пока.